Добрый день, гости и подписчики моего канала. Сегодня очередной поход к моему бушкрафт-лагерю. В предыдущей серии смотрите, я оставлю ссылки в описании. Сегодня я хочу укрепить настил, так как по итогам прошлой вылазки и ночевки у меня сломалась одна жерть на лежаке. И хочу скрепить их. Покажу интересный вид костра, который я еще ни разу не сжег, много читал о нем, и приготовлю на нем еду. Вон уже вижу лагерь. Одно из неоспоримых преимуществ уже обжитого лагеря — это то, что все уже на своих местах. Рюкзак кладется на свое место, куртка вешается на свое место, специальная вешалка. Все уже знаешь, куда что положить. Костер мы сегодня с вами будем делать, который называется финская свеча. Это ставится 3 бревна друг к другу и поджигается в центре у земли хворостом огонь. После чего получается, что огонь идет кверху, загораются эти 3 бревна, и можно спокойно готовить. Этот костер больше служит для приготовления пищи, ну и что-то пожарить, сварить. В общем, для обогрева он абсолютно не подходит. Это полная противоположность надьи. Если надья служит для обогрева именно жилища, то финская свеча для приготовления пищи. Обязательно, чтобы продув был между ними, иначе ничего гореть не будет. Я решил сделать обод для этого костра, чтобы он не разваливался, из древесных материалов. Взял обычную ветку, полсантиметра толщиной, обмотал и завязал узлом. У кого есть проволока, можно проволокой, веревкой, чем хочешь. Теперь можно внизу и подложить хвороста и разжигать, чем мы сейчас и займемся. Для розжига финской свечи будем использовать мою любимую растопку. Используем с берестой березовой. Поднатыкал сюда, в это отверстие, вон там сбоку, во все 4, со всех сторон. Поджег свечу. Свеча горит, дымит. И один нюанс сразу же. Поджигать нужно равномерно, так же как и надью. Лучше со всех сторон сразу. Друзья, вот главная особенность финской свечи. Как газовая плита. Сюда ставим еду, посуду и готовим. Огонь постоянно отсюда. Причем огонь мощный, огонь направленный. Я засек время, сколько чашка чая. 200 миллилитров. Будет вскипячена вода в ней. Ровно 3 минуты. 200 грамм воды вскипело. Вон. Приготовился чаек. У меня с собой еще термос. Думал, придется из термоса пить. Я не собираюсь ничего подкладывать, потому что позже мне нужно будет обед приготовить на ней же. Если остыл чай, можно вот так поставить, и он будет потеплее. Дым весь вверх. Дыма вот здесь вообще нету. Я сижу,
Если у обычного костра дым куда-то рассеивается, то здесь дым только вверх. Благодаря тому, что бревна его направляют в нужном направлении. Так что пишите в комментариях, кому понравился костер. Особенно ставьте лайк. В планах расчистить здесь лагерь, как минимум на 5 метров. Я решил жердину взять вот как раз из этого завала, который вокруг моего лагеря. Вот она жердина, которую я притащил. У меня был кусок проволока, я стянул проволокой все доски, потому что они, когда спишь, все раскатываются в стороны. Сейчас это, наверное, я избегу. Потом под топчаны я подложил еще небольшие палочки. А то у меня было в прошлый раз, я скатывался в ту сторону. Подпилил, точнее, гриб-трутовик на березе. И полочка получилась. Примерно вот так пилу положил. Сейчас еще вот с этим то же самое сделаю, чтобы была плоская поверхность. Получилась вот такая полочка. Можно что-то положить или повесить даже как вешалку. Надо вставать, обед готовить. Папирус самый настоящий. Писать можно на нем. У меня когда прогорела финская свеча, она вся упала. Снялась с кольца. Сейчас, чтобы ее назад поставить, так как мне готовить еду надо, я поднимаю все полежки. Поднимаю кольцо. Можно их, кстати, поставить другой стороной. Не той, которой они горели, а другой. Связать пришлось в 2 местах финскую свечу. Готовлю на ней второй раз. Зарядили свечу. Вспыхивает она очень быстро. Я сейчас подготовлю обед. После этого будем поджигать. Ну все ингредиенты у меня на столе. На лесной скатерти. Курочка, филе, морковь, картошка, помидорка свежая, соль, лаврового листа немножко и лук репчатый. Это тарелка, где мы будем готовить. Это чем будем мешать и резать. Так, а готовить мы сегодня будем обычный суп, но в лесных условиях. Мне кажется, это будет очень интересно. Самое-то главное, что это будет готово все на финской свече. Лук и картофель порезан. Много воды сразу не будем наливать. Лучше во время приготовления.
добавим. Все, ставим на огонь и готовим. С 4 сторон и с одной спички. Все. Две секунды. Ставим наше блюдо. Ох, как полыхает свеча. Уже закипел, я подлью водички. Я надеюсь, вы тоже себе что-то приготовили за это время. Ну, будем пробовать. Дома такой же суп, не такой вкусный. После моего первого блюда, вкусного супчика, блины в фольге. Вот блины, вот фольга. О, как они припеклись даже. Сейчас подожду, пока остынут. Блинки подостыли, давайте пробовать. Как будто только что напек. В лесу, конечно, все вкусно. Ну все, друзья, до новых встреч. Увидимся в следующих видео. Всем пока.